декабре все деревья серебре, нашу речку словно сказки за ночь вымостил мороз, обновил коньки, салазки, елку из лесу привез. Елка плакала сначала от домашнего тепла, утром плакать перестала, задышала, ожила. Здравствуй, Дедушка Мороз, ты случайно не замерз? Может, чай горячего попить? Может, печку затопить? Может, ты устал с дороги? Ляг немножко отдохни от тяжелого пути. Спасибо тебе, какой же ты у меня заботливый и правильный, добрый человек, а? Позаботился о Деде Морозе. Пришли мы к елочке нарядной, так долго ждали встречи с ней. Давайте за руки возьмемся, начнем наш праздник поскорей. Молодец, ну прямо порадовала ты меня, конечно. Какая же елка без праздника? Какой Новый год без праздника? И наряд у тебя праздничный, и настроение праздничное. И оно передалось мне, порадовала ты меня. Спасибо тебе. Тебя как зовут-то, красавица? Милана. Милана, очень приятно. А меня Дед Мороз. Слушай-ка, а чего ты хочешь пожелать себе на Новый год? Чтобы я всегда не болела. Не болела? Но это не проблема, морозить я тебя сильно не буду.